Всем привет, Днепр на связи, 22:50, 6 марта. Ну что, друзья, вновь бабахает, в городе можно слышать взрывы. Ну, лично я ничего нигде не слышал, ничего никак нигде не слышал. Но вот так люди пишут, что громко. У нас тревога началась в 22:25. Сказали, что в пригороде нашего города разведывательный беспилотник, и по нему может идти боевая работа. А затем написали, что все в укрытие срочно, что на Днепр летит ракета. При этом примерно с этими сообщениями многие могли слышать гул в небе, такой реактивный. Я так понимаю, многие испугались, потому что мне там знакомый написал: «Ракета летит, труба, хавайся». Но я так понимаю, что это пошла авиация наша, потому что если почитать чаты, что люди пишут, районные там, и инопланетяне, и российские МиГи, и F-16, и F-35, и космические ракеты, которые бороздят просторы космоса. В общем, наша авиация, я так понимаю, пошла на перехват этой ракеты. Ну, сказали, что сейчас ракетной опасности нет. Вновь страдает Покровский район, куда-то туда оно полетело. А у нас вот те взрывы, что слышны, официальная информация, идет боевая работа по разведывательному беспилотнику. Ну, сколько его там, этого разведывательного беспилотника, что они с ним так долго борются, непонятно. И Запорожье, друзья, тревога, там угроза баллистики. Мониторинговые группы местные написали, что в некоторых районах Запорожья было громко. И просят тоже людей пройти в укрытие, не паниковать. Ну, у нас тихо, такая вот ночь. Ветерок подзатих. Ночь обещает быть прохладной, до -5. Что опять зимнюю рыбалку будем открывать, лед станет. Так что так, друзья. В самом городе, потому что я там уже прочитал, там одни написали, ну это замануха, типа, перейди посмотри, що Дніпро, вибухи там, де що дізнатися, перейди по ссылке, друзья. В самом городе у нас тихо, в пригороде вот что-то там идет борьба с беспилотниками. Ракеты не долетели. То, что вы слышали в небе, это наша авиация, наши самолеты. Всем доброй ночи, надеюсь, больше без повода для выхода на связь, надеемся на скорый отбой. Спасибо за внимание.